Десятки рыбаков были вынуждены спасаться с оторвавшейся льдины на побережье Охотского моря в Сахалинской области. При этом обладатели лодок за перевозку на берег брали с них деньги. Съемку на месте событий вели сразу несколько мобильных репортеров. Щемимся, оторвала. В море оторвала. Все бегут. Все бегут. Местные не успевают веслами махать даже. Вот вон дрейфующие льдины, берут по 200 рублей за рейс. Без комментариев, конечно. Взморье, да, Взморье, Долинский район.